Причащайтесь часто, должен брак быть только венчан. Дайте воловой голод среди пятницы воскресной, религиозные праздники, посты. Ложе супружеско-раздельное должно быть. Если только в неположенное время зачинается человек, как правило, дети не в радость родителям. Они с недостатками разными бывают. Умственно физическими, пьяницы, наркоманы. По тюрьмам, по дурдомам и разные другие. А часто причастие организм обновляется в человеке и становится иным. И непременно вам будет простимо. Просите Валиевта мученика, какой пол надо. Он дает, единственный кто. А в кого уже перекрыто, что не может зачинать. И врач от Бога, и он молится. Причаститесь и делайте, как он скажет. И таким путем будет вам.